Сейчас не мешайте. Хорошо. Я сейчас человек отпущу, Хорошо. отпускайте. А вы сразу постановление выносите? А? А что, что же? Зафиксация фиксация в автоматическом режиме постановления выносится на место, не передается в административную практику. Нам не слышно ничего. Скажите, а вы согласны да. с нарушением? Да. Ну, конечно, ну, при, да, привыкся скорость. То есть вы точно согласны? Ну, конечно. Ну а что буду спорить, если вы согласны? Нет, спорили. ну я ж не знаю, может вы... Есть мы можем... видео, фото, показать вам? Ну, нам не надо. А прибор этот может правильно фиксировать скорость при... Да, этот вы может. не Да, этот может. Я вам покажу сейчас. Давай, ты да сейчас, подождите. Вот машина. Видите? 84, за 613 метров. А погрешность какая? Есть это? Есть. Знаете, есть такая э, статья вот, у нас в Украине, что доказы добыты незаконным путем не являются доказами. Доказы? Ну, в судебном порядке. Тогда. Я понял. То есть вы готовы мед. расстрелять, Если? а потом уже обжаловать? Нет. Почему? Если ну не согласны, что в судебном порядке, пожалуйста, это есть законодательство. Мы составили, зафиксировали. Все, распечатали. Приложили. А там человек идет. Если судья посчитает, сами нарушаете закон. А вы сами. кто? В чем я нарушаю? А вы не знаете? Говорите. Вы, не... вы же вообще должны быть просто. Смотрите, статья 153 административного кодекса. Давайте рассказывайте. Ну, знаете, есть такая статья? Ну, давайте. Статья 153 административного да, кодекса. Да, да, да. Знаете? Ну говорите, говорите. Ну я Рассказ... вам сказал, вот вы ее Рассказ... нарушаете. Вы сказали, ну вам подробнее, можете. Поподробнее? подробнее? Вот, да, административный кодекс. А у вас нету с собой? М? М? У меня есть. Ну, откройте, почитаем. Ну, почитаем. Давайте. Спасибо за информацию. Еще одно. Кстати, а... я сейчас закончу. А вы уже же закончили? Или Нет, не закончили? Еще, еще постановление сейчас вынесем. Все. Человек заберет копию. Вы будете вдвоем писать постановление? Нет. Ну, пускай сержант выписывает, а мы с вами пообщаемся. Во-вторых, согласно 111 приказа, А можно без комментариев. Почему? Пускай человек тоже знает, что вы, что вы нарушители да, и преступники. Да, да, Представляете законы приступаем. и свои внутренние приказы. Да вы что? Пожалуйста, пускайте. Приказ 111, 9.6. Знаете, дальше, помните. Дальше, дальше. Это место аварийно безопасно? Конечно. Где знак 139? Знак дорожного движения 1.39. Это что за знак? Вы не знаете этот знак? Знаю, я знаю. Я знаю его знак. А вы мне объясните. Вы называете? Вы что знаете? Объясни? Знак який означая. Делянку дороги. Аварийная Бспешница, это места концентрации ЛТП. Является знак 1.39. У нас у нас город у Харьков вас весь. У вас может и весь. весь. А согласно и даже а согласно официального ответа. Э, областного управления ГАИ города Харькова. Их в городе Харькове что, 97. Город? Ну, гаишник фуражка зацепил. Не, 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 не. я просто говорю, что у вас, Я же говорю, гаишник фуражка да. зацепил на лбу. Фуражка? Да. Так вот, согласно официального ответа ну, ну, ну. управления ГАИ города Харькова, их какой? в городе Харькове за, какой? за 2012, -й. 2012, -й. 2012 -й. Их в -го городе месяца. Харькове. Вы компетентны вообще? Как, да, а, так, как часто можешь, они меняются? Да, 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 Сейчас запишу, да. Вас вот как зовут? Меня зовут Руслан. Руслан. А у а вас как? Это на Герой Труда мы с вами общались. Не, не знаю. Я часто общаюсь журналист? с сотрудниками. Я... Как человек. Не, ну вы журналист, если я Руслан, я просто уже ну, это зимой общались, когда герой труда горел, да? Горело. Да, горело тут, он, я тогда с двумя инспекторами стоял. Ну, с вами общались. Возможно. вы на липсе ездите, живете в липце в Постоянно вы с вами. Ну какая разница? Нет, Нет я живет. просто в лицо знакомое. Сейчас, не каждый как день. Это да, да, это не суть в этом дело. Да. Тут дело убрать машину, зеленых на костю. Вот вы все, ваше препятствие, все, больше Наша ничего. Ваше Препятствие ⁇ это то, что это вы выполняете свои приказы. Вот. приказы мы выполняем. Приказы. Вот смотрите, ребят, вот... хочете напишите, статьи, что... Я снова вам Я напишу заявление. Я, что вот вы наверно. стоите, вот вы стоите на газоне. Хорошо. Вот э, тротуарная дорожка. Вот смотрите, вот это называется тротуар, вы видите? Хорошо. Стоять на тротуаре запрещено. Стоять на газоне запрещено. здесь нет. Как это? Вот асфальтное покрытие, смотрите. А что это? Вот асфальтное покрытие. А это травка, видите? Это называется газон. А статья 103 запрещает вам стоять на газоне. Я уже не беру ваши внутренние приказы, потому что они вам по большому счету не нужны. Я напишу заявление. Обязательно. Вы не будете устранять свое правонарушение. Примем вас. Принимайте, принимайте, отъезжайте. Хорошо. У вас барометр есть в машине? Навигация? Барометр, чтобы определить влажность, какая сейчас существует для вашего жилья утро и день, меняется влажность. Не покажите сюда. Нет, подождите, ну вы же, если вы учились им пользоваться, там на первой Это страничке написано. Счастливого, удачного вам дня. Понятно. Вот и все. Больше ничего я не могу. Главное, не нарушайте больше.

задерживать. Вы не могли бы сначала устранить правонарушение, а потом дописывать? Что, извиняюсь, но вы думаете, что вы устранили свои правонарушение? Нет. это заезд. Это заезд куда? Важно, это тротуар. Не, это не... Вот, смотрите, заезд сделан, видите? Куда? Заезд куда? Сюда? Сюда? Заезжать, Сюда? куда? Заезжать? Вот. куда? Заезжать? Заезжать куда? заезд, Заезжать да. да. ну, ну, куда? просто интересно. Ну все, остальное. Стойте, снимайте. Хочется, снимайте. Ну, знаете, как я сейчас буду вынужден подводить на 102 и сделать заявление на 102. 102. Звонишь на 102? А еще можно там все дерьмо.